так друзья всем привет сейчас будет короткий гайд по вопросу который э, иногда возникает у э, клиентов да? как привязать основную леску с катушки гирлянды к самой гирлянде значит на самой гирлянде у меня вот такое безузловое соединение самое маленькое которое я нашел вот, вот такое махонькое Некоторые используют двухсторонние, но я привязываю клинчем, очень надежным узлом, который меньше всего портит леску, поэтому я считаю, что это вполне допустимо. Мне не было как бы жалоб, чтобы были обрывы гирлянды именно на вот этой точке. Так, значит, берем леску от катушки, сори за состояние пальцев, ручная работа, знаете ли, просто так не проходит так значит берем формируем петельку и набрасываем ее на вот этот крючок вот на вот этот и делаем 5-6 оборотов вот тут после этого, Протягиваем ее под вот этим крючком. Вот так. Раз. Оно зашло под него. Вот, видно, да? И все. Все. Оно никуда не поедет, оно никуда не сдвинется. Вот я тянул, и ничего ему не делается. Всем спасибо, всем пока, не ни, ни чешуи.